Друзья, всем доброе утро. У нас 11 час начала. Вот встала посмотреть, что ж понаметала нам тут. Метель целый день вчера была. Вон вообще даже дорожек не видно. Кучугурки, кругом кучугурки. Сейчас надо брать лопатку, чистить все. Сейчас тепло, минус 12 всего лишь. Так вот попереметала все. Ну надо. Все равно я 2 раза чистила. Даже вчера, даже 3 раза очищала. Когда мело, ну вон, видите, какая высота. Все попереметала. Ну ничего, сейчас пойду откапывать. Зима, зимушка, зима. И ветерочек, наверное, вам слышно. Да, давненько метелей таких не было. Сейчас теперь вопрос, как в город уехать. Такая вот ситуация. Ну вот, друзья, откопалась. Вот сейчас уже, видите, скоро рассвет. Вот такие невеличкі окопчики. Копала, потому что ж в кабинет раздумий же тоже надо ходить каким-то образом. Вот, покажу вам. Тут пурхалась. Ну, хоть до моих курашечек дошла. Он очистил, ну, тут, видите, еще тут очищать. Вот такая вот высота. Это же, я говорю, я 2 раза чистила вчера. Вышли погулять. Парочка, Максим та Одарочка. Ну, сейчас, теперь можно уже попить кофейка. И что вы думаете? Я сейчас только откопала и смотрю, уже прилетает снежок. Хочет опять засыпать. Сейчас пройдемся с вами. Сейчас копала. Такие траншеи. Ой, господи. Сейчас возьму ведерочку. Ты ж видишь, а как вот не копать? Ну как не копать? Если надо, вот сюда за зерном, в баню за водой. Ну и тут, видишь, у нас-то удобство на улице. Так что вот так вот. Ну, на сегодня еще обещают. Видите, еще то, что не докопала кучугуру. Вот так вот. Воюем со снегом. Бачите, что робиться. Но все равно, в прошлом году в это время было намного больше снега. Это я точно знаю. Да, метель начинается. Вот тоже пришлось ходик такой копать. Несу птичкам зерно. И он питает. Тоже пришлось тут откапываться. Ну, сейчас муж станет снегочистителем дочистит. А то, знаете, такой утренний фитнес, це, конечно, дуже добре. Ну, так вот, знаете, так плечики-то ломит. Ну, а что делать? Захотел зарядку, да, после снегопада. Встал, взял лопатку, побежал. Не знаю, видно, нет, смотрите, начинается опять метель. Ну, я что-то почистила. Вышла за ворота, люди трошки откапываются. Такая колея. Вы понимаете, в город же надо ехать. Салати ж різати. Да, якісь холодці варить. Ну, надеюсь, доеду. И, видите, метель разыгрывается. Муж хотел ехать в Нягань. Корма надо курочкам. Но зимник закрыли из-за непогоды. Вот, смотрю, какая колея. Вот вылезем мы на нашей, не вылезем в машинке. Надо же ехать. Треба же ехать в город как-то. Правда ж? Ну, видите, вот носит зима, метель, свои коррективы. О, дятел прилетел. Не знаю, видно, нет? Вон он. Ой, ну у меня ж телефон, конечно. Но мы там ему кусочек сала повесили. Сейчас, может, найдет. И тут, конечно, на другой рябинке. Да, смотрите, разыгрывается опять метель. Ну, нашу, дай передихнуть. Курочки собрались. Вы гулять собрались? Снежка им положила. Собрались. Сейчас проверь, надо закрывать. Ждите, рыбки сейчас вам начищу.
Мои курашечки, мои девочки, ті мої масісінькі, ті мої дітки. Собралися, ждуть. Ще в кормушках щось є. О, а там десь півник пристає до курочки, да? Маленькі мої. Зима, да, девочки? Зима. Сейчас бы, ох, побегали б, нагулялись. Да, красавицы мои? Не, не виходь, сиди. Сейчас вас закрою, погрейтесь.